Когда я, объездивший множество стран, устал и с дороги домой воротился, склонясь надо мною, спросил Дагестан, не край ли далекий тебе полюбился? На гору взошел я и с той высоты, всей грудью вздохнув, Дагестану ответил, немало краев повидал я, но ты по-прежнему самый любимый на свете. Я, может, в любви тебе редко клянусь, не ново любить, но и клясться не ново. Я молча люблю, потому что боюсь, поблекнет сто крат повторенное слово. И если тебе всякий сын этих мест, крича, как глашатай, в любви будет клясться, то каменным скалам твоим надоест и слушать, и эхом вдали отзываться. Веками учил ты и всех, и меня трудиться и жить не шумливо, но смело. Учил ты, что слово дороже коня, а горцы коней не седлают без дела. И все же, вернувшись к тебе из чужих, далеких столиц и болтливых и лживых, мне трудно молчать, слыша голос твоих, поющих потоков и гор горделивых.